Зачем обслуживать тормозную систему? На необслуженной тормозной системе пара диск-колодки изнашиваются неравномерно. Даже если основная часть выглядит нормально, по краям может быть значительный износ. Это может привести к вибрациям, к потере управляемости и неправильной работе системы курсовой устойчивости. Тормозную систему необходимо обслуживать, очищать от коррозии суппорта, добавлять необходимые смазки. Делать это нужно 2 раза в год. Как понять, что пора менять тормозную жидкость? Всегда опираемся на показания прибора тестера. Нет тестера под рукой, смотри визуально. Потемнение тормозной жидкости, отложение в бачке, мягкая педаль, значит пора менять. Ну и раз в 2 года тоже не забывай. Можно ли самостоятельно обслуживать тормозную систему? Теоретически да, на практике тормозная система достаточно дорогостоящая и сложная. Необходимы специальные знания, инструмент, иногда диагностическое оборудование. Цена ошибки стоит дорого, лучше в автосервис.